Автор «Гранатового ветра» медленно провожает женщину в житейское отдаление, не в небытие, устойчивый дистант. Причем провожает не по собственной воле, он бы оставил ее себе, а провожает по воле обстоятельств, которых она придерживается. Одновременно под нашим надзором, под пристальным вниманием, рождается философия новой жизни автора. Мы это можем наблюдать по дням, по городам, по цветам, по исчезновению эпитетов. Они уступают место спокойным глаголам. И оказывается, что впечатление, которое остается от женщины, гораздо больше, чем было бы от нее проку в твоей драгоценной жизни. Когда же она, наконец, освободит его от своих небольших интересов? Кто он? Шпион? Преподаватель в колледже? Банкир с непонятными планами? Проповедник какой-то церкви? Да нет же, он банкир. Он помогал ей купить квартиру. Откуда у него деньги? Никто так не разгадал, кто он. У скольких прочитавших «Гранатовый ветер» я не спрашивал. Одна из редких книг, где мы ничего не знаем ни об авторе, ни толком о главном действующем лице. Но вместо биографических и художественных подробностей наглядная механика формирования личной философии. Это дорогого стоит и, собственно, составляет интригу. Но оказывается, тут еще поворот. Интрига еще и в том, что она никак не может закончиться. Когда мы это обнаруживаем, мы немного разочарованы. Но вдруг замечаем, что началось. Мы наблюдаем нечто большее, как автор превращается в другого человека. Как будто мы присутствуем при родах им самого себя. Отделившаяся от автора любовь не умирает. Не умирает ни от обиды, ни от расстояния, но и не живет надеждой. Она превращается во что-то космическое, она меньше задирает душу, но она становится везде. Как воздух, к нему мы привыкли, как ощущение пространства. Находясь в пространстве, мы редко, когда его ощущаем, но оно есть. Оно не покидает нас. Она меньше задирает душу, но она становится везде. Как воздух, к нему мы привыкли, как ощущение пространства. Находясь в пространстве, мы редко, когда его ощущаем, но оно есть. Оно не покидает нас.